Ну вот, у нас все тоже 4 января, как говорится. Вечер уже, 9 вечера. -1. Ну, снег падает мокрый, тяжелый. Машинка забивается. Вот эти все горы, это... Никакой к нам трактор не приезжал сегодня. Все, что мы расчистили, это мы все своими силами делали. Кто машинкой, кто лопатой. Вот смотрите, какие кучи мы сегодня начистили. Даже не знаю, вот какое количество машин сегодня тут позастревало. Мы уже просто устали их считать и откапывать. Короче, вот эти вот пидорасы, которые служба городская, типа как это объяснить, ЖЭК, ЖКХ или как оно называется, никто к нам не приехал, хотя у нас прям центр, город, Миннеаполис. В других городах как-то порасчищали, хайвеи порасчищали, к нам никто не приехал. А потом эти пидорасы будут спрашивать, а почему счета не оплачены? А где, блядь, трактор, а? Вот, все. Я не знаю, вот какие бураганы. Он даже эту лопату вот поставить. О. Вот лопата мне по подбородок. Видно, да, какой сугроб? Так что я не знаю, это в такую погоду выехать куда-то, это надо быть этим самоубийцей или бессмертным. Вот. И сегодня целый день все гребли, кто машинкой, кто лопатами. Но есть хорошие, как говорится, нюансы в сегодняшнем дне. У меня классные соседи, приходят на взаимопомощь. Вот, у меня классный коллектив на работе, тоже вошли в мою ситуацию. Так что есть что-то хорошее, есть что-то плохое. Ну, снег, кстати, не перестает идти, и я посмотрела по погоде, будет идти всю ночь. Ну что, тогда надо будильник заводить на 5 утра. Ну, и в 5 утра начинать спорт. Ну вот такие вот у нас новости. Штат Миннесота, город Миннеаполис, 4 января 2023 года. Вот это вот мы эту аллею расчистили, это кто-то на своем, вот такие машинки здоровые, эти снегоуборочные. Это трактор тут не приезжал. Вот, как-то так. Надеюсь, переживем сегодняшние сутки. Там дальше видно будет. Хайвей работает, но машин вообще мало. Ну, по хайвеям, конечно, они чистят. Ну, завтра, если получится выехать, ну, придется лопату впихать в машину. А что делать? Все, всем спокойной ночи, хорошего отдыха. Увидимся в 5 утра. Специально решилась пройти блок и посмотреть, что в других, как говорится, регионах творится. Ага. Как-то поехал, бляха. Молодец. Молодец. Вот. Ну вот тут вот. О, моя нога. Сколько, да? Не знаю, как он поехал. Вот тут. Тут тоже ни хера не чистили. Короче, и не стриты, и не авеню. Ничего у нас не чищено. А эти приехали 2 пидорастика парк типа чистить. Нормально вообще? Тут застряли. Но мы уже их никто не откапывал. Вот смотрите, я сейчас иду. Кому он нужен сейчас этот парк? Лучше улицы нам пооткапывать. О, смотрите. У меня сапог по лодыжку провалился. О, я вот это вот сейчас вот. О, видно, да? Ну, что я хочу сказать, что я для себя выяснила хорошего. Во-первых, обувь фирмы Columbia охрененная. Если хотите купить сапоги, короче, лучше переплатить, но эта фирма того стоит. И куртки вот эти, Эдди Бауэр, или как они называются, я их называю Эдди Байер, Эдди Бауэр, охрененные. Потеешь, спортзал, все работает. Ну, что хочу сказать, аэропорт работает, как ни странно. Ага, не знаю.
Все темным-темно, туда я не полезу. Это не реклама, это факт. Я целый день сегодня в них колупалась. И ноги в сухости, в тепле нифига не промокли. И в тонюсеньких носочках. Вот, как-то так. Ну, не знаю, надеемся, хоть ночью к нам кто-то приедет, доедет. Короче. Я не завидую тем людям, которые сейчас уехали в отпуск и надеются, что кто-то почистит их дом. Потому что у нас закон в течение 24 часов, если не чистишь вот эти пешеходные дорожки, штраф от 300 до 500 долларов. Так что весело живем.